это сны, сны это есть правда, и это есть то, что Бог проговаривает. Знаете, я хотел бы, я уже делился этим, как бы сказать, свидетельством, но еще раз хочу вам сказать, что говорит Бог во снах и хорошо проговаривает на будущность, то есть что тебя ждет, может впереди ждать. Так как Давиду говорил Бог, да? Мы знаем Знаете, я тоже до этого, до того времени, как бы сказать, и то, не то, что были сомнения, я доверял Богу. И когда ко мне приехала сестра в 2017 году из Финляндии, я с ней не виделся, считайте, сколько, ну, 20-30 лет чем-то. Я не видел, она ко мне приехала. После того она уехала, у меня был сон, вот представьте себе, пять лет назад был сон. Снится мне сон, что вот я нахожусь в Финляндии, слежу за столом, открыта Библия, она сидит, я говорю слово, и она говорит слово финнам. Подумать-то, просто подумать-то. В 17 году приходит время, а я поехал на домашнюю, лидерская домашняя, все лидера собрали, все. Ну, я говорю, вот приснился сон такой, ну, знаете, кто-то. Ну, да, приснился сон, слава богу, что тебе сон приснился. Это хорошо, что сны снялся. Всем снялся сны, знаете. Но ну, я как-то так, знаете, ну, думаю, ну, как Финляндия, ну, как. Вот приходит время, 22-й год, начало войны. Я выехал в Польшу. Из Польши сестра говорит, мы ждем вам, вас здесь. Мы взяли, взяли вам билеты на самолет. Все, все, а то вы вылетаете сюда. Я прилетаю сюда, я звоню домой. Я сижу и плачу. Я домой звоню, говорю служителям, пастору позвоню. И пастор мне самый первый вопрос задал. Александр, а ты помнишь, пять лет назад, как ты сказал, на домашний. Многие не поверили. Теперь ты понимаешь, что как Господь говорит тебе. Я говорю, да, я это понимаю, что Бог говорит. Но Бог не показал, каким я буду, как я попаду в Финляндию. Бог не показал ни войну, ни шел, а Бог сказал, ты там будешь. И был тот стол, что я видел во сне, и было то слово, и было то открытая Библия, и все это было здесь, в Финляндии. Так что Бог через сны говорит. И ясно бывает говорит, просто нам надо быть внимательными к этому сну. Очень внимательными. Чтобы мы не пропустили мимо вот так. А, то снится. Может что-то начнется. Нет. Бог говорит и конкретно бывает говорить. Аминь.